Shuddhi Putra Atra Surupam Rupam Tasya Gajamui Pure Maturi Secondly, I offer my pranam thousands of times at the lotus feet of my Param Gurudev, to also to Srila Prabhupada and to all of our Sri Rupanuga Gaudiya Guru Parampara. Затем я предлагаю тысячи поклонов лотосных стоп моего Парам Гурудева, Шилы Прабхупады и всей Шри Рупануги Гуру Парампары. And finally, I offer my pranam to all disciples, Vaishnavas and Vaishnavas. Завершение я предлагаю свои поклоны всем Вайшнавам и Вайшнавам.
Шрила Гурудева ки! Ramananda Bhasidata Siddhanta Shanila Prabhu Rupe Kripa Kari Sabha Sanchaya Our Sri Sachinandana Gauhari, after accepting the renounced order of life, he went to Jagannath Puri. После принятия монашеского ордена жизни, наш Шачинанда Нагора Хари отправился в Джаганатха Пури. And shortly afterwards, from there, he began to go to South India. И проведя немного времени в Джаганатха Пури, он отправился странствовать по Южной Индии. On the pretext of searching for his elder brother Vishrup, who had accepted sannyas some years before during Mahaprabhu's childhood. Он отправился туда под предлогом того, что он разыскивает своего дорогого старшего брата Вишварупу, который за много лет до этого принял саньясу. Sri Chaitanya Mahaprabhu was actually, his main purpose was to search out братья Расик Вайшнава Сангха. Это лишь было предлогом, потому что на самом деле Шри Чайтанья Махапрабху стремился разыскать братья Расик Саду Сангху, то есть возвышенного братья Расика Вайшнава. The association of a devotee who is deeply absorbed in relishing the transcendental mellows of transcendental Vrindavan. То есть он пошел разыскивать того преданного, возвышенного преданного, который глубоко погружен во вкушение различных оттенков вкусов Враджарасы. That desire was fulfilled when Chaitanya Mahaprabhu met with Rai Ramananda. Это желание Чайтанья Махапрабху было исполнено, когда он встретил Рай Рамананду. And heard from Ramananda Rai. И выслушал его. Кришна татва, бхакти татва, раса татва, пранта. All the tattvas about Krishna and bhakti and rasa. Он услышал из уст Рай Рамананды объяснение Кришна татвы, бхакти татвы, раса татвы. Према татва, лила татва, бхагават сиддханта. All the tattvas, the principles of Krishna's lila, of prem. Услышал пояснение Кришна лила. От духовной любви, преми. But everything that was Mahaprabhu was hearing, learning, this is mentioned as Bhagavat Siddhanta, the conclusions of Srimad Bhagavatam. Все, что услышал читание Махапрабху, это было упомянуто в контексте Бхагават Сидданты, то есть доказательств Шримад Бхагаватам. So Ramananda Pashijata Siddhanta Shanila, whatever Mahaprabhu heard from Ramananda Rai, then Prabhu Rupe Kripa Kari Sabha Sancharila, that is what he has infused into the heart of Rupa Goswami. Все то, что Чайтанья Махапрабху услышал от Рай Рамананды, позже он передал эти знания, эти татвы в сердце Рупы Госвами Пада. So one of the specialities of our Gaudiya Sampradaya, одна из особенностей нашей Gaudiya Sampradaya, is that the Srimad Bhagavatam is accepted to be the Grantharaj, the king of all scriptures. То, что в нашей сампрадае Шримад Бхагаватам занимает непревзойденное место среди всех священных писаний, он почитается как Грантарадж Шримад Бхагаватам. Srimad Bhagavatam Pramanam Amalam Premopamato Maham Sri Chaitanya Mahaprabhu Matarinam Tatradara Napra. It is the opinion of Sri Chaitanya Mahaprabhu for which we have the highest respect. That Srimad Bhagavatam is Pramana Mamalam, the immaculate, perfect, spotless evidence on all the subject matters. Chaitanya Mahaprabhu почитал Шримад Бхагаватам как безупречную шастру, самый возвышенный праман всех тат. И он с трепетом относился к Шримад Бхагаватам, и мы, будучи последователем Шри Чайтаньи Махапрабху, должны культивировать в себе такое же настроение по отношению к Шримад Бхагаватам. That is the
ultimate purpose of every word of Srimad Bhagavatam is to establish the glories of Radharani. Понимаете, нужно также понимать, что каждое слово Шримад Бхагаватам предназначено для того, чтобы возвысить Шримати Радхарани, доказать ее высшее положение. И чтобы, следовательно, побудить все живые существа стремиться к тому, чтобы обрести вот это настроение, стремление стать служанками Шримати Радхи, Радха Дасья. So yesterday we heard how Sri Chaitanya Mahaprabhu gave mercy to Prakashananda Saraswati and all his friends. Вчера мы слышали о том, как Шри Чайтанья Махапрабху одарил своей милостью Пракашананду Сарасвати и всех его учеников Айвани Саньяси. So when Prakashananda Saraswati was inquiring about what is the real meaning of Vedanta Sutra. И во время беседы с Пракашанандой Сарасвати, когда тот расспрашивал Шри Чайтанья Махапрабху о сокровенном и истинном смысле Веданты, So Chaitanya Mahaprabhu said to him. Махапрабху ответил ему. Sarva Vedupanishadi Jata Kitu Hori. Whatever is there in the Vedas and Upanishads. Все, что изложено в Ведах и Упанишадах. Then Sila Tara Artha Noya Vyasa Korila Sanchai. Whatever is there in all the Vedas and Upanishads, Srila Vyasadeva collected all the meanings together and presented it in Vedanta Sutra. Srila Vyasadeva извлек весь всю суть Вед и Упанишад и изложил эту суть в Веданта Сутре. Джихи сутре джерик вишая бачан бхагавати сахирик шлокени банда. And whatever is there in each and every one of the sutras of Vedanta Sutra or in the mantras of the Vedas, that has been explained in the form of shlokas. И вся та суть, смысл, который кроется в каждой сутре Веданта Сутры и в мантрах Вед, изложено в шлоке. 18,000 poetic verses of the Srimad Bhagavatam. Это изложено в 18 тысячах шлок Шримад Бхагавата. So Krishna Bhakti Rasa Swaroop Sri Bhagavata Tati Vida Shastra Vete Parama Mahata. Srimad Bhagavatam is Bhakti Rasa Swaroop, the very embodiment of all Bhakti Rasa. Srimad Bhagavatam является Bhakti Rasa Swaroop, олицетворением всей Bhakti Rasa. Among all the Vedic literatures, it is Parama Mahatva has the supreme, most important position. Считается самой главной шастрой среди всех ведических священных писаний. Ато ям Брахма Суттанам Бхаратата Вининайо Гайатри Басарупасо Вейдата Парибрамита. In the Garuda Purana, it is said, the Srimad Bhagavatam explains the profound philosophy of Vedanta. В Гаруда Пуране говорится, что Шримад Бхагаватам излагает глубокий смысл, философский смысл Веданты. Бхаратата Вининайо, it gives the essence of the Mahabharata and Bhagavad Gita. Излагает в себе суть Махабхараты, Бхагавад Гиты. Гаятри Басарупа, so it is a commentary on the Гаятри Мантра. Шримад Бхагаватам является комментарием на Гаятри Мантру. Ведата Парибрамита, and it is contains the meaning of the Vedas. И содержит в себе суть Вед. Sarva Vedanta Sarani Srimad Bhagavatam Ishate Thadra Samripta Triptasya Nanyatrasya Grati Kvachit. In the end of Srimad Bhagavatam, Sutta Goswami said, this Srimad Bhagavatam is the essence of Vedanta philosophy. В конце Шримад Бхагаватам Сутта Госвами говорит, утверждая, что Шримад Бхагаватам – это эссенция Веданты. And if anyone has experienced the satisfaction of relishing the rasa amrita,
the nectar of rasa of this Srimad Bhagavatam. И тот, кому посчастливилось вкусить раса Амриту, нектар расы Шримад Бхагаватам, then they will never be satisfied with any other scripture. Никогда не сможет довольствоваться уже никаким другим священным писанием. They cannot be satisfied with Gita. Их уже невозможно удовлетворить Бхагавад-гитой. With the Ригведа. Ригведой. With the Upanishads. Упанишадами. Even with Padma Purana and other scriptures. Даже Падма Пурана меркнет, все меркнет по сравнению с вкусом Шримад Бхагаватам. If someone tastes the rasa amrita of Shrimad Bhagavatam, then, that is so superior, param drishtvani vartate. Experience the higher taste of Bhagavatam, they forget about all the other scriptures. Тот, кто уже испил вот этот нектар расы Шримад Бхагаватам, он уже не сможет быть удовлетворенным никаким другим священным писанием. Он забывает о всех других шастрах. Шримад Бхагаватам, Пуранам Амалам, Ядвайшнаванам Приям, Ясмин Парамахам Сумейкам Амалам, Гьянам Парам Гиете, Татра Гьяна Вирага Бхактисаритам Найскан Мавискритам, Тат Шринван, Супатан Вичарна, Пробаття Вимучен. Святой Госвами says that Святой Госвами говорит, this Шримад Бхагаватам is the Immaculate Purana. Шримад Бхагаватам – безупречная Пурана. And it is very, very dear to the Vaishnavas. И все Вайшнавы дорожат Шримад Бхагаватам. Because it describes the vision of the Paramahamsas. Потому что Шримад Бхагаватам излагает видение, мировоззрение Парамахамс. Those who are completely liberated from material consciousness and sinking in the ocean of prayer. Тех личностей, которые полностью освобождены от материального мышления и обусловленности, и они все время погружены нектар премы. It disentangles one from all karmic activities. Шримад Бхагаватам высвобождает человека из всей кармической деятельности. It imbues one with bhakti, with gyan, with discrimination and vairagya, detachment from everything. Наделяет человека бхакти, гьяной, способностью философски размышлять и вайраги, отречением от всего мирского. That Шринван, first you should hear it. Изначально нужно слушать Шримад Бхагаватам. Потом пересказывать другим то, что мы услышали. Вичарна, then you should meditate on it. Потом надо размышлять об услышанном. Пробхактя вимучендра. In this way, one attains transcendental love for Sri Krishna in Vrindavan. Таким образом, человек достигает трансцендентной любви Кришне Вриндавана. So the speciality, one of the specialities of the teaching of Sri Chaitanya Mahaprabhu is this, the incomparable, unparalleled status of Srimad Bhagavatam. Вот это одна из особенностей философии Шри Чайтаньи Махапрабху, вот это трепетное, самое почтительное отношение к Шримад Бхагаватам, как наивысшей шастре. Whatever has been revealed by Śrīla Rūpa Gosvāmī in his Bhakti Rasamrita Sindhu, oh, this is all the dvani. That means all the implications of Srimad Bhagavatam. Все, что описал Шри Рупа Госвами под Бхакти Расамрита Синдху, это все является двани, скрытыми смыслами Шримад Бхагаватам. Тат Расамрита Триптасья, one who has become satisfied by Rasa Amrita, is mentioned in Srimad Bhagavatam. And so, because of this, Rupa Goswami has called his composition Bhakti Rasamrita Sindhu. Рупа Госвами поэтому назвал это произведение Бхакти Раса Амрита Синдху, потому что тут речь идет о тем, кто напился этой бхактирасы, нектаром, амритой. So I want to tell one beautiful history. Я хочу поделиться одной удивительной историей. That is loudly proclaiming the glories of Shrimad Bhagavatam. Которая громогласно провозглашает о славе Шримад Бхагаватам. This glorification of Srimad Bhagavatam is found in the Uttarakhanda of the Padma Purana. Эту историю можно найти в Уттаракханде Падма Пурана. That section is called Bhagavatam Mahatmya. Это в главе, которая называется Bhagavatam Mahatmya. So Srimad Bhagavatam is so glorious that even the other Puranas, and among them Padma Purana, which is very, very high,
The other Puranas are glorifying the Srimad Bhagavatam. Bhagavat Purana, Srimad Bhagavatam настолько возвышен, что we don't see that the Srimad Bhagavatam is glorifying the other Puranas. Даже другие Пураны. The other Puranas are glorifying Srimad. Такие как Падма Пурана прославляет Шримад Бхагаватам. Мы не находим Шримад Бхагаватам прославление других Пуран. Происходит обратно. So once upon a time, it happened that Shonika Rishi. Однажды Шонака Риши. Who is one of the best sages in the art of relishing Harikatha. Один из лучших мудрецов в искусстве вкушения Харикатхи. He was meeting with so many other rishis and they were posing questions to Suta Goswami in the forest of Naimisharanya. Собравшись вместе с другими мудрецами, он задавал от себя и от их имени вопросы Суты Госвами в лесу Наймишаранья. So before posing his question, Shonika Rishi glorified the person from whom he was asking. Перед тем, как задать свои вопросы, Шонака Риши должным образом прославил того, кому он обращался за наставлениями. He said, "O Suta Goswami." О Сута Госвами, сказал Шонака Риши. Your knowledge dispels the darkness of ignorance like millions of suns. Твои знания разгоняют мглу невежества подобно миллиону солнц. Please recite the nectarian pastimes of Sri Krishna. Поведай нам нектарные игры Шри Кришны, пожалуйста. Which are rasayan for the ears. Который является эликсиром расаяной для ушей. Rasayan means a tonic. Расаян это эликсир. Тоник. A tonic means if you are weak, if you take a tonic, then you become strong. То есть эликсир, который придает силы бодрости. And so hearing Harikatha gives spiritual strength. Харикатха наделяет слушающего духовной силой. And rasayan is also very tasty. И расаян обычно такие эликсиры очень вкусные. So he said, please tell me, how can one increase one's vivek, jnana, power of discrimination? Он спросил Суту Госвами, поведай нам, как человек может укрепить свой вивек, способность различать, делать правильные выборы. And jnana. И укрепить свою джьяну, свои знания. Как развить себе глубокую отреченность от мира, вайрагью. But not the mundane material sattvic jnana and vairagya, but that jnana and vairagya, detachment and discrimination knowledge which arises from as the result of bhakti. И тут речь не идет о сатвичной джьяне, сатвичной философии, сатвичной вайраге, то есть отречению от мира. Тут идет речь о такой духовной джьяне вайраге, которая проявляется в процессе проявления бхакти. Don't think that devotion will come from jnana and vairagya. Не думайте, что вы разовьете в себе преданность благодаря культивированию знаний и отречения. Шри Рупа Госвами Пад has described that in the beginning of spiritual life, knowledge and renunciation can be swalpa, little bit helpful. Рупа Госвами Пад объясняет, что изначально на начальных этапах духовного развития гьяна и вайрагья имеют место быть. Они лишь вспомогательные элементы, которые немного могут помочь преданным. It's good in the beginning to have some understanding of this body. Они полезны для начала понять, я не есть это тело. And to be detached from sinful activities at least. Возможно, то есть из рассудок отказаться от греховной деятельности по минимуму. Otherwise, if you don't have some detachment, then you will be engaged in sense gratification. You cannot have time and energy to engage in bhakti. А что, если не появляется хотя бы какой-то элемент вайраги и способности отказывать себя в чувственном наслаждении, то у нас не будет времени, энергии на то, чтобы посвятить себя духовному развитию. But if one just tries to go on contemplating more and more jnana. Если кто-то постоянно пытается набить себе голову всякой философией безостановочно, or knowing all the саддаршанс, заучить, там все перечитать, все знать, все саддаршаны, и обучиться тем, как аргументировать свои идеи, then the heart becomes somewhat hard. Чтобы опровергнуть саддаршаны, со временем сердце начнет черстветь. Because it's a path of argumentation. Потому что это путь аргументов. Love is not inclined to argument. Любовь не благоволит спорам. You can say, but Radha Krishna always argue. Вы скажете, Радха Кришна всегда спорят и не ссорятся.
but this is only for show. Actually, they're expressing love, but because they're very rustic, they express the love through the argument in an indirect way. So it's not what you think it is. Это завуалированная любовь, просто столько любви в сердце, что она принимает такой искаженный облик внешний, как перебранки такой. So the cultivation of knowledge makes one become proud and argumentative. Если человек постоянно просто пытается что-то набраться знаний, то он со временем станет черствым, сухим, будет все время спорить со всеми, пытаясь доказать свою правоту и превосходство. If it's separate from bhakti. Потому что если вот эта гьяна отдельно от бхакти, то она вообще не нужна. And renunciation, which is separate from bhakti. И отреченность, которая не прикреплена напрямую к бхакти. Because that is also a kind of fight with one's own mind and senses. То есть, it also makes one aggressive and the heart becomes hard. Человек так насильно пытается обуздать свои чувства, ум, это тоже какая-то борьба, такое искусственное применение силы, и это изнуряет со временем. So, Shonaka Rishi is asking how does one increase his gyan and vairagya in connection with bhakti? Shonaka Rishi спрашивает именно в контексте бхакти, как человек может развить себе гьяну и вайрагью. Oh, Sutta Goswami, please tell me, how do the Vaishnavas get relief from the illusion of the material world? Сута Госвами, пожалуйста, поведай нам, каким образом вайшнав может вызволиться от этого влияния иллюзорной энергии, которая этим миром. В Кали-югу обычные обыватели, они демоничны по природе. So please explain how do such persons become purified? И как таким людям такого уровня очиститься и возвыситься? О, Сута Госвами, please explain to me. The best sadhana, which takes one to Krishna. Расскажи нам о наилучшей практике, на лучшей садхане, которая приведет человека к Кришне. A touchstone, there are touchstones in the heavenly planets. They only give material benefits. На райских планетах есть такие, как философские камни, волшебные камни, которые могут исполнять любые материальные желания. And the kalpa vriksha trees, desire trees in heaven, also. В раю также растут древа желаний. They only give the heavenly opulence of swarga. Могут наделить человека исполнением любых материальных желаний, дать любые. But also Goswami. When the guru, like yourself, is pleased, then one can attain this residence in the spiritual world. Но что эти древа желания, эти волшебные камни, когда такая личность, как вы, Сута Госвами, когда вы довольны, which is not even attained by great yogis, то вы можете наделить человека возможностью жить на духовном плане бытия, на Галоке Вриндаване, то, что недоступно даже самым лучшим среди йогов. So, when Shonaka Rishi posed these questions, then Sutta Goswami, he smiled and began to answer. Sutta Goswami внимательно выслушал эти вопросы, которые излагал Шонака Риши, улыбнулся и стал отвечать на них. He said, О, Шонака! Your heart is full of love for Krishna. Твое сердце наполнено любовью к Кришне. So I will tell you the essence of all these conclusions. Поэтому я поведаю тебе суть всех этих which destroys the flowing current of birth and death. Поведаю тебе истину, которая разрушит поток цикла рождения и смерти. And it increases, it stops the flow of birth and death, but increases the flow of bhakti to Sri Krishna. То есть вот эти знания блокируют поток рождения и смерти, но усиливают поток любви к Кришне. Please hear very attentively. Пожалуйста, выслушай меня очень внимательно. Shukadeva Goswami has recited Srimad Bhagavatam. Shukadeva Goswami поведал Srimad Bhagavatam. To destroy the fear of the snake of death. Чтобы уничтожить страх перед змеей смерти. There is no superior means to purify the mind than to hear Srimad Bhagavatam. Нет ничего более очищающего для ума, чем слушание Srimad Bhagavatam. But one only gets a chance to hear Srimad Bhagavatam from the lips of pure devotees after accumulating many lifetimes of piety. Но не так просто получить этот шанс слушать Шримад Бхагаватам из лотосных уст чистого преданного. Для этого надо накопить огромный запас сукрити из прошлых жизней. So, the words of Sutta Goswami are very deep.
слова Суды Госвами преисполнены глубокого смысла. Perhaps you know that Parikshit Maharaj had been cursed by the son of Shami Krishna. Вы, наверное, знаете, что Парикшит, царь Парикшит, он получил проклятие от сына одного мудреца, Шами Криши. That the snake bird, Takshak, will bite him after 7 days and he will die. Парикшит Брахман проклял царя Парикшита, что тот умер от укуса Такшак, летающего змея, через 7 дней. So then Parikshit Maharaj, he abandoned his crown and his kingly royal garments. Узнав о том, что он был проклят, царь Парикшит тут же снял с себя царские одежды, корону, все свои аксессуары. He went to the bank of the Ganga to prepare for his death. Немедленно он покинул дворец, оставил престол и отправился на берег Ганги, чтобы подготовиться к смерти. By the mercy of Sri Krishna at that time, many rishis came. По милости Шри Кришны в этот же момент множество мудрецов тоже собрались на этом берегу. From all over the universe. Со всей вселенной. They didn't even have WhatsApp. Or any mailing list or anything. У них не было ни WhatsApp, чата, никаких там твиттеров, все просто. But somehow they knew, and from all over the universe they came there. Все знали, что надо собраться там и мгновенно со всех точек вселенной все риши оказались там. And especially Shukadeva Goswami came there. И что самое важное, что Шукадева Госвами пришел туда. And he spoke Srimad Bhagavatam in 7 days. И поведал Шримад Бхагаватам за 7 дней. So the meaning is this. Смысл этой истории следующий. This is relevant to everyone. Это актуально для всех нас. That Parikshit Maharaj will die in 7 days means that all of us will die. То, что Парикшит Махарадж умрет через 7 дней, это относится и к нам. Мы все умрем. In 7 days. Через 7 дней. Either on Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday or Sunday we will die. В один из 7 дней, понедельник, вторник, среда, четверг, пятница, суббота или воскресенье, каждый из нас точно умрет. So you may think a snake is not coming for me. Поэтому, может, вы думаете, что змея за вами не собирается скоро приходить. But death itself is like a snake. Понимаете, что смерть это и есть змея. You don't know when a snake will bite you. Вы понятия не имеете, когда она укусит вас. So in the same way, death comes like a snake, unexpectedly. Смерть приходит внезапно, неожиданно, и все, конец. So people generally they forget about death. Люди предпочитают не думать о смерти. Все куда-то как там самообмане живут по поводу собственной кончины. But ignorant materialistic people, they think sometimes, oh, life is very short. I may die very soon, so I should enjoy as much as I can. Иногда обыватели посещают мысли, что жизнь коротка, карпе дием, наслаждайся сейчас прямо по полной программе. An ignorant person sees the has the fear of death, but that fear makes them become more attached. То есть самое ироничное, что вот этот импульс понимания о предстоящей смерти побуждает обывателя наслаждаться еще больше и предаваться чувственному наслаждению. A wise person, knowing that the snake of death is coming, like Parikshit Maharaj, he takes off his crown. Мудрый человек. And he becomes detached from the world, and he wants to seek out sadhu sangha. Мудрый человек, как Парикшит Махарадж, живет всю свою жизнь в контексте понимания, что скоро придет смерть, и поэтому он оставляет все чувственное наслаждение, все привязанности мирские, посвящает себя духовному развитию. So that Parikshit Maharaj became perfect in 7 days, he became completely free from the fear of the snake. Means that, oh, if we will seek out Sadhu Sangha and hear Srimad Bhagavatam, then we will also become completely fearless from the snake of death. Пример Парикшит Махараджа доказывает, что за 7 дней он освободился полностью от страха смерти и обрел все духовные реализации и любовь к Господу. И у нас, у каждого из нас есть такой шанс посвятить себя служению Шримад Бхагаватам, полностью побороть смерть. And that Parikshit Maharaj heard Srimad Bhagavatam for the 7 days of his life. В течение 7 дней своей жизни Парикшит Махарадж слушал Шримад Бхагаватам. Means that we should hear Srimad Bhagavatam 7 days a week. Это тоже подсказывает. That means for the rest of our life. Надо слушать Шримад Бхагаватам 7 дней в неделю. То есть каждый день до конца своей жизни мы должны слушать Шримад Бхагаватам. So, Śrīla Gosvāmī, he said that one has a chance to hear Srimad Bhagavatam very
It's a very rare and precious opportunity that comes after many lifetimes. Что тогда сами сказал, что возможность слушать Шримад Бхагаватам из уст осознанной личности — это очень редкая и великая удача, которую надо заслужить за много-много жизней, накапливая сукрити, духовное благочестие. When one has accumulated so much pious activity. Очень много надо духовного благочестия иметь для того, чтобы получить этот редкий шанс. But actually, it is by the mercy of pure Vaishnavas. Но заслужить на самом деле такое невозможно, потому что я дричая маката до ядра срады, то я пуман. Я дричая. Only because the pure devotees are wandering in this world, and they give a chance for the living entities to learn about Krishna. This is the cause of the living entities' fortune. Надо понимать, что такую редкую возможность нужно заслужить огромным запасом духовного благочестия, собранного за много жизней, но при этом нужно понимать, что мы ничем заслужить такой шанс не можем. Он просто дается нам по сладкой воле чистых вайшнавов, которые странствуют по этой вселенной, по этому миру, чтобы дать дживам возможность возвыситься и познать любовь к Господу. The pure Vaishnavas are not under the control of karma. Потому что чистые вайшнавы не подчиняются законам кармы. They're not even under the control of Krishna. Krishna is under their control. Они даже не подчиняются Кришне. Кришна подчиняется им. They have a swaya charitra. They are parama svatantra, supremely independent. Как раз чистые вайшнавы — это полностью независимые парама сватантра личности, не зависят ни от кого и ни от чего. And by their sweet will, they're wandering here and they're giving mercy to all. Просто по своей сладкой воле они посещают разные места в этом мире, наделяя людей возможностью услышать харикатху. But Sutta Goswami said the chance comes after the living entity has made the sukriti pious activities. Но Сута Госвами говорит, что этот шанс возникает только после того, как живое существо джива накопило много. Сута Госвами не может ошибаться. Then how can we reconcile? Как примирить тогда вот это внешнее противоречие? It means that after accumulating the pious activities which have come from meeting a pure devotee. То есть это пояснение, что накопить вот этот шанс можно только встречами, частыми встречами. После того, как человек встречает чистого преданного, после этого он может получать, копить вот это сукрити. The pure devotees are wandering independently. Потому что чистые преданные путешествуют повсюду независимо. And someone by that devotee's mercy meets with him. And then when they give some donation, when they give some pranam, some pranami, and they listen and they do some service, by this they make sukriti, slowly, slowly, that brings them into the opportunity where they get taste and they want to listen to Srimad Bhagavatam 7 days a week. То есть по своей сладкой воле чистый преданный путешествует по миру, куда он хочет. Этим самым он предоставляет возможность дживам встретиться с собой, послушать себя, послужить. То есть когда человек что-то встречает, кланяется чистому вайшнаву, что-то жертвует, что-то дает, совершает какое-то служение, он начинает получать вот это сукрити, с помощью которого позже он может слушать возвышенную катху Шримад Бхагаватам из уст чистого вайшнава. So Sutta Goswami Pad, he said, Sutta Goswami Pad говорит, when Shukadeva Goswami sat down before Prakshit Maharaj and all the rishis, and he was just preparing to recite Srimad Bhagavatam. Сута Госвами рассказывает, когда Шукадева Госвами подошел к Парикшит Махараджу и сел перед ним и всеми этими мудрецами, собравшимся на берегу Ганги, и был уже готов поведать Шримад Бхагаватам. Then the demigods appeared there. Деваты появились там, полубоги. Шукадева Госвами уже был готов начать. And the demigods appeared there with a pot of nectar. Тут же полубоги появились там с кувшином нектара. And they gave pranams to Shukadeva Goswami. Они поклонились Шукадеву Госвами. And said, please accept this pot of nectar. И предложили ему этот кувшин с нектаром. Give this nectar to Prakshit Maharaj so he can't be killed by the snake bird, and give the harikata to us. Он сказал, отдай этот кувшин Амрита, нектара бессмертия Парикшит Махараджа, чтобы уже змея не была обезвредить эту змею, она не сможет его убить. А катху нам рассказывает вчера. Шукадева Госвами rolled his eyes. Шукадева Госвами просто закатил глаза. He thought,
Where is a piece of glass? And where is a chintamani? You cannot compare a piece of broken glass with a powerful chintamani jewel. Только глупец может приравнять осколок бутылки к чинтамани волшебному камню. So in the same way, you cannot compare this nectar of heaven with the nectar of Srimad Bhagavatam. Как вы можете приравнивать этот райский нектар к нектару Шримад Бхагаватам? So Shukadeva Goswami, in this way, he made fun of the devotees. Высмеял просто этих девот своей реакцией. And he did not consider them to be the proper recipients of Harikatha. И он даже не посчитал их достойными кандидатами на то, чтобы рассказывать ему Харикатху. Because they don't have pure bhakti. То есть они не впечатлили его своим бхакти, у них не было нужного бхакти. It means that hearing the Srimad Bhagavatam is a rare experience even among the devotees in heaven. То есть снова подчеркивается в этой истории о том, как возможно слушать Шримад Бхагаватам, это редчайшее явление даже для полубогов. The Bhagavatam belongs to the Vaishnavas. Что Бхагаватам — это собственность вайшнавов. Сананда с вами подмолился, Шримад Бхагаватам, никогда не оставляй меня. Please always manifest in my heart and on my tongue with rasa. Всегда живи в моем сердце, на моих устах, являя свою расу. So although the demigods, they're also devotees of sort. Полубоги, они тоже в какой-то мере преданные. But they are selfish and they are attached to material enjoyment. Но они эгоистичны и сильно привязаны к чувственному наслаждению. That's why to be born on earth is the best place for doing sadhana, because in heaven, there everyone is having such a party and enjoying so much. They're too distracted to focus. Поэтому настолько ценно рождение на земле, потому что только на земле возможно совершать серьезную садхану, духовную практику. В раю это невозможно, потому что там столько удовольствия, там постоянные партии, вечеринки, и там невозможно заниматься духовным развитием. Now just compare the nectar of heaven with the nectar of Srimad Bhagavatam. Постарайтесь просмотреть, сравнить нектар с райских планет с нектаром Шримад Бхагаватам. You have to do a lot of punya, good karma, to go to heaven. Чтобы попасть в рай, необходимо совершать очень много праведных поступков. And when you get there, you can drink the nectar of heaven. But as you are drinking the nectar of heaven and enjoying it, your good karma is going down. Что происходит? Your piety is going down by drinking that amrita. То есть величайшим трудом человек совершает множество там благотворительных поступков, добра, праведности. Попадает в рай, начинает уже вкушать этот нектар райский, но в процессе того, как он потребляет этот нектар, запас его пуни и благочестия тает. And then after drinking the nectar, then you become lusty and start looking at the Urvasi and Menakar and the Asaras. То есть напились этого нектара, напиточка, бодрячок у вас, теперь начинаете рассматривать местных куртизанок, там Менаку, Урваши. So, хочется с ними пообщаться сразу. By drinking the nectar of heaven, one has some momentary enjoyment, but his piety goes down. But by hearing Srimad Bhagavatam, Srimatas Tam Swakata Krishna, Punya Sravana Kirtana, Hridyantasto Hyabhadravani, Vitunoti Suritsata, one's transcendental piety increases and Krishna himself enters into one's heart and he firstly cleans everything. То есть, да, что происходит? Нектар на райских планетах предоставит вам возможность такого очень жгучего удовольствия, но мимолетного, и вы быстро все это растратите. А нектар Шримад Бхагаватам предоставляет вам возможность прочувствовать нектар бхакти-расы, развить в сердце любовь к Кришне, призвать в сердце самого Кришну, который наведет там генеральную уборку, разгребет все анархии, чтобы вам даже смотреть не хотелось ни на Урваши, ни на Менаку. So Sutta Goswami said, this Srimad Bhagavatam is so glorious. Sutta Goswami говорит, поэтому Шримад Бхагаватам непревзойденно прославлен. When Lord Brahma heard that Krishna Maharaj went to Goloka Vrindavan in only 7 days here. Когда Господь Брама узнал новость о том, что всего лишь за 7 дней слушания Шримад Бхагаватам Парикшит Махарадж получил возможность отправиться на Голоку Вриндаван. He was so astonished. He wanted to do an empirical experiment. Он настолько удивился этим новостям, он решил поставить эксперимент. So he got a big scale. Взял огромные весы. And he put the Srimad Bhagavatam on one side of the scale. Положил Шримад Бхагаватам на одну чашу весов. And then he put Gyan and Yoga, Sadhana, and all different practices
for attaining liberation on the other side of the scale. And the Srimad Bhagavatam went. И на другую чашу весов положил дьяну, там вайраги, йогу, кармаканду, все, что можно, все практики, которые дают какие-то виды совершенства, освобождения. И тут же Шримад Бхагаватам перевесил все. And when all the rishis, the sages in Brahmalok saw this, that the Srimad Bhagavatam was heavier than all the other practices to attain liberation put together, they were astonished. И когда все жители Брахмалоки стали свидетелями вот этого, что Шримад Бхагаватам перевесил все вместе взятые практики, которые дают возможность обрести освобождение, это их сильно впечатлило, оставило неизгладимое впечатление. So in Kali Yuga, one can easily be liberated from this world by hearing Srimad Bhagavatam. Кали-йогу любой может с легкостью получить освобождение из этого мира, слушая Шримад Бхагаватам. Because it is Krishna's Vanmayi Murti, that means the sound incarnation of Krishna. Шримад Бхагаватам — это Кришна Ванмайи Мурти, звуковая инкарнация Шри Кришны. And one will certainly attain bhakti if one hears it according to the correct process, in the right order. Если человек слушает Шримад Бхагаватам в правильном храме, в правильной последовательности, то однозначно он может с легкостью получить освобождение из этого мира. Сутта Госвами said, previously, the very merciful four Kumaras, Sanat Sanandan, Sanaka, and Sanat Kumar, recited the Srimad Bhagavatam to Narada Muni. Сутта Госвами сказал, раньше очень милостивые четверо кумаров поведали Шримад Бхагаватам Нараде Муни. So, perhaps you know, Krishna gave four seed verses of Srimad Bhagavatam to Brahma. Как вы, возможно, знаете, Кришна дал чатушлоки Бхагаватам, четыре коренных шлоки Шримад Бхагаватам Господу Брахме. And Brahma gave these чатушлоки Бхагаватам four seed verses to Narad. Брахма в свою очередь передал эти чатушлоки четыре стиха Нараде. But Narada heard the 18,000 verses of Srimad Bhagavatam, the fully expanded Srimad Bhagavatam from the four Kumaras over 7 days. Но в течение 7 дней дополнительно Нарада слушал Шримад Бхагаватам 18,000 стихов Шримад Бхагаватам от четырех Кумаров. And then he felt his life successful, though he received the four seed verses from Brahma, but he felt so blessed when he heard the whole Srimad Bhagavatam from the four Kumaras. Несмотря на то, что он получил четыре чатушлоки Бхагаватам, четыре шлоки от Господа Брахмы, он посчитал это своей величайшей удачей, то, что он услышал в развернутом формате весь Шримад Бхагаватам от четырех Кумаров. Shaunaka Rishi said, where did Narada Muni hear the Bhagavatam from the four Kumaras? Шонака Риши удивленно сказал, а где Нарада Муни услышал Шримад Бхагаватам от четырех кумаров? Нарада Муни is completely liberated, he's traveling all over the universe. Where did he meet them? Где это свершилось, потому что он освобожденная личность, он перемещается куда хочет по вселенной. Где они встретились с кумарами? Although he had received the four seed verses, how did he develop the interest in hearing the fully expanded version according to the process of hearing during 7 days? И почему у него, несмотря на то, что он уже получил чату шлоки, четыре главные стиха Шримад Бхагавата, почему у него появилось желание, вкус к тому, чтобы услышать развернутую версию, полную версию Шримад Бхагавата? So, Sutta Goswami Pad, he said, Yam prabrajan tamano pita mapita kritam dvaipaya nobila khatarayat bhava putreti tanmatayo taramo vinerus I bow down to my Gurudev Shukadev Goswami. Sutta Goswami сказал, я склоняюсь перед моим духовным учителем Шукадевом Госвами. Although he has spoken the Srimad Bhagavatam in a public assembly. Несмотря на то, что он поведал о Шримад Бхагаватам перед широкой аудиторией. I want to tell you this history of how Narad heard the Bhagavatam from the four Kumaras. This is something that my Guru Shukadev Goswami, he told me privately and confidentially. То историю сейчас, с которой я поделюсь с вами о том, как Нарада услышал полный Шримад Бхагаватам из уст четырех Кумаров, это я узнал тет-а-тет от своего учителя. Он не упоминал это среди. It was Radhi Patigranti Guyamati Pratiti between Sutta Goswami and his Guru. То есть это было уже что-то личное, Шукадев Госвами поведал это своему любимому ученику. So he said that once it happened,
Однажды так произошло. That the four Kumaras went up into the high into the Himalayas to the Badrinath. Что четверо Кумаров забрались высоко в Гималаи в Бадринах. And there they saw Narad Muni was. И там они встретили Нараду Муни, который там тоже оказался. But Narad Muni was it? Он сидел там очень грустный какой-то, сникший. The four Kumaras said, "Oh, brother, why do you appear to be so depressed and full of anxiety?" Четверо Кумаров сказали: "О, Брахман, что с вами стряслось? Почему вы преисполнены грусти и беспокойства?" And Narad Muni was just about to leave. Нарада Муни просто хотел встать и убежать оттуда. He said, "Where are you going?" Они сказали: "Вы куда идете?" And where did you come from? И откуда вы вообще? And why do you look so distressed? И почему вы выглядите таким расстроенным? You just like look like a person who just lost their whole life savings. Вы выглядите как человек, который потерял за раз махом все инвестиции свои. So for a sadhu, it's not appropriate to be sad about losing anything. И это не комплимент для саду, потому что для саду совершенно неуместно выглядеть грустным из-за того, что он чего-то лишился или что-то потерял. Саду losing and dying. Саду что-то потерял, но хорошо. Krishna's mercy. Yasyaham tadanugraham ihaniseyatadanam. Krishna said, when I give my mercy to someone, I take everything away. Саду радуется, когда он теряет что-то, потому что это подтверждение, что Кришна проливает свою милость. Кришна сказал, когда я хочу пролить свою милость, я отбираю все у человека. Narad, for a person like you, it's not befitting to be in anxiety. То есть для Нарады совершенно неуместно и как-то недостойно не по статусу выглядеть снившим. So do sadhus feel anxiety? Саду испытывают беспокойство и грусть. Yeah, we said yesterday, Blagman said, so chaita tovi mukacheta se indriyata, maya sukhaya paramudbha tovi mudha. I have no stress for myself, but I feel anxiety for the suffering of the people in this. Мы слышали вчера о примере лучшего среди вайшнавов Прохлада Махараджа, который сказал, что мне всегда хорошо, мне радостно, но единственное, что печалит меня, это положение всех живых существ, их страдания. So if Narad is in distress, it must be because he is in distress about us. Значит, если Нарада находился в таком печальном состоянии, значит, он волновался о нас. So Narad, he said. Нарада ответил. I came here because I thought of all the planets in the whole universe. This Earth is the best. Нарада сказал, я пришел сюда на Землю, посчитав ее лучшей планетой среди Вселенной. So I came here to Earth. Поэтому я отправился сюда. I went to Pushkar. Я уже посетил Пушкар. I went to Prayag and Varanasi. Я посетил Варанаси, Прайаг. I went south to Godavari. Я отправился к Годавари. I went north to Haridwar. Посетил Харидвар на севере. I went north to Курукшетра. Курукшетру посетил. I went back down to the south to Шриранга. Снова вернулся на юг в Шриранга. And all the way down to Сетубанга. Сетубанду сходил. But I could not find any peace in all of these holy places. Но никакого умиротворения в этих святых местах я себе не находил. Because now it's Kali Yuga, and Kali Yuga has affected and afflicted all of these places. Потому что уже наступила Кали-юга, это скверное время, оно уже осквернило своим влиянием все эти святые тирхи, святые места паломничества. Wherever I went, I could not find any truthfulness, austerity, cleanliness or mercy. Я уже the four principles of dharma. Никуда бы я не отправился, я не находил там четырех принципов праведности, ни правдивости не находил, ни чистоплотности, ни аскетичности. Truthfulness, austerity, cleanliness, and mercy. И ни сострадания, ни на какого милосердия не находил. And charity. Also. И никакой благотворительности я не видел. I just saw that everywhere I went, that the living entities, they took great pleasure in telling lies. Я видел повсюду, что все уже довольствуются тем, что они просто нагло лгут друг другу. And they're always in thinking, what can I fill my belly with next? И только думают, что бы съесть, чем бы насытить свой живот. I saw all the people were lazy. Видел, что все стали ленивыми. And stupid. Тупыми. And unfortunate. И какими-то неудачниками. And their minds are always disturbed. И постоянно их умы в беспокойстве пребывают. And among them there were some saints, some sadhus. Среди них я видел садху. But they're all pretenders.
Я понял, что это притворщики. They're pretending to be detached, but they're just collecting money everywhere. Видел, что никакие они не садху на самом деле. Они притворяются отреченными, а сами пытаются только в карман себе побольше. Привлекаются женщинами, хотят наслаждаться. Wherever I go, I see in the family, instead of the father of the family being in charge, the mother is in charge of everything. Куда бы я ни отправился, везде феминизм вижу. Вместо того, чтобы отец был главой семьи, то уже женщина себя заправляет. Вот Кали-юга вам, какой ужас. Narada could not believe his eyes. Narada не поверил своим глазам. And the husbands and wives are always quarreling. А жены и мужья только ссорятся. Amazing. Потрясающе. This may sound very normal. Для вас это кажется But for Narada, it was a big surprise. Поймите, что для Narada большой шок увидеть, что происходит в Кали-юге. Для вас это обыденное дело, привычное. In Vedic culture, wife is not allowed to argue against the husband. В ведической культуре жене не дозволено вообще рот открывать на мужа, что-то ему высказывать. She can make a silent protest by going to the Kopa Bhavan, angry group. Молчаливо протестовать против чего-то, отправиться в комнату гнева, туда сидеть там тихонько и ждать, пока муж придет мириться. I saw that the holy places had been taken over by Yavanas. А вот я увидел, что все святые места захвачены яванами. This was actually a prediction about the future, because the Muslims invaded India and they took over the holy places and they were taxing the pilgrims. То есть это предсказание Нарады, что это происходит так далеко в прошлом, он уже предсказывает, что позже мусульмане захватят Индию, они будут править Индией и будут брать налоги за пересечение границ разных царств. Я увидел, что яваны разрушили множество храмов. Нигде я не мог найти настоящего йога, настоящего праведника, настоящего гьяни, настоящего садху. All the processes of upliftment for the people have been burned to ashes in the fire of Kali Yuga. Все процессы, которые предназначены для возможности возвыситься человеку, все эти процессы были сожжены вот этим огнем этого темного века Кали Юги. I saw that in this age people were selling grains. Я увидел, что в этот век люди продают зерна. Can you believe it? Вы верите, что зерна продают? Selling grains. Зерна продавать. In Vedic culture, you don't go to the supermarket and have to buy food. В ведической культуре вы не ходите в супермаркет покупать еду. It's the duty of the vaishyas to grow the food and then supply it to the people. Это долг вайш выращивать еду и поставлять ее людям. And I saw that the brahmanas were charging fees to teach. И я увидел, что брахманы берут деньги, что они обучают за деньги, за плату. Наверное, куда бы? You have to pay to go to college? А это нужно, что надо платить, чтобы получить образование в университете? A teacher is supposed to teach for free. Учитель обязан учить бесплатно. And that means that only those who are interested in knowledge will take up the profession of being a teacher. Это значит, что лишь только те, кто действительно по призванию учителя, и они хотят учить, они станут учителями. And because the student is teaching the student for free, so for the whole life the student feels I am so indebted to my teacher. So there's very beautiful loving relation between the teachers and the students. И так как учитель учит бесплатно, ученик понимает это, что все эти знания он получил бесплатно от своего учителя, поэтому у него проявляется чувство, культивируется в сердце чувство благодарности на всю жизнь перед учителем, он чувствует себя в неоплатном долгу. And but now in Kali Yuga, all the students have to pay. They just want their diploma and run away. They have no relation with the teacher. А в Кали-югу студенты платят деньги, их интересует только получить бумажку, свой диплом и забыть об учителях, профессорах навсегда. I saw that women were thriving by prostitution. Я увидел много проституции, сказал Нарада Муни. And Kalinyaha, Keshulinyaha. I saw that women. They cut their hair. И видел, что женщины стали стричь себе волосы. In Kali-yuga. Делать короткие стрижки в Кали-югу. Narada Muni was amazed. Narada Muni был в шоке. Can you believe me? Women are cutting their hair. Женщины стригут себе волосы. So,
I came to the earth thinking the earth is the best planet, but I went everywhere and I saw everywhere it was a disaster. Я спустился на землю в надежде, что тут самое лучшее место во вселенной, но, к сожалению, побывав тут некое время, я в полном шоке нахожусь, что это кошмар тут происходит. So after visiting Prayag and Haridwar, Kurukshetra, all these places, I was very disappointed. I just thought, I want to go to Vrindavan. И поэтому я такой удрученный. Я посетил все святые места и понял, что мне тут не место. Я хочу поскорее отправиться во Вриндаван. So as I was wandering gradually, I came onto the bank of Jamuna Devi in Vrindavan. Я испытывал ностальгию по Вриндавану и наконец-то оказался на берегу Ямуны во Вриндаване. Narad Muni said, please, he's speaking to the four Kumaras. То есть он беседует с четырьмя кумарами. They're in Badrinath. Badrinath, в Гималаях. He was just running around in anxiety. То есть так как они заставили его там беспокойство, и кумары остановили его, чтобы разобраться, что с ним происходит. He said, Sanat Kumar. Он сказал, Sanat Kumar. Sanat, Sananga, Sanak. Listen. Слушайте, братья. When I got on the bank of Jamuna, I saw something wonderful. Когда я подошел к берегу Ямуны, я увидел нечто удивительное. I saw an extraordinarily beautiful woman. Я увидел неописуемо красивую женщину. And she was sitting, and she looked very sad. Эта девушка сидела, выглядела очень грустной. And in front of her, there were two old men. И перед ней были два старика. And the two old men, their hair was white as snow. И у них были очень седые волосы, белее снега. As white as the feathers of a goose. Белые, как гусиный пух волосы, они были седые. And they were lying on the ground unconscious. Они лежали оба без сознания на земле. And they were breathing very quickly, as if they were about to die. И казалось, что они находятся в предсмертной агонии, что очень часто дышат. That young woman was looking around her. She had an expression on her face as if she were about to cry. Эта женщина испуганно смотрела по сторонам и казалось, что она сейчас вот-вот расплачется. She had so many maid servants, and they were finding her and trying to serve her, but no one could give her consolation. Рядом с ней стояло много служанок, кто-то омахивал ее, кто-то пытался что-то ей поднести, но никто утешить, успокоить ее не мог. So I saw this whole wondrous scene from far away. Я увидела эту удивительную сцену издалека. And out of curiosity, I went close by. Движимый любопытством, я приблизился к этой женщине. As I approached, then that young woman stood up. Когда я подошел ближе, девушка встала. And very piteously she said to me, "Oh, Sadhu, please stay here for a moment." Жалостливо она стала звать меня, Sadhu, подойдите сюда, пожалуйста. And dispel my distress. Пожалуйста, утешьте меня. So she was calling out for him because sadhus generally they don't. Speak very closely with ladies. То есть она стала активно звать его, потому что все знали, что саду обычно сами не подходят добровольно к женскому полу. So she said, "Oh, don't come. Please speak to me." Умоляла его, не уходите, пожалуйста, подойдите поближе, уделите мне внимание. Oh, Sadhu, just seeing you destroys the sins of the people. Она сказала мне, о, Sadhu, просто глядя на вас и чувствую, что все грехи отступают. Кангара парасавле пасчате пабана даршана павитра каро эту марагу. О, Вайшнав Тхакур, if someone will bathe in the Ganges every day, they become purified slowly. But just by seeing you, one's sins just fly away. О, Вайшнав Такур, когда человек ежедневно принимает омовение в священной реке Ганги, постепенно он избавляется от всех своих грехов, но просто увидев тебя раз, он тут же становится чистым. Narad Muni said, "О, chaste lady, who are you? And who are these two old men lying here?" Нарада сказал, "Это добродетельная девушка, поведай мне, кто ты и кто эти два старика, которые лежат на земле?" And who are all these ladies who are serving you? Что это за служанки рядом с тобой? Please tell me, why are you in distress? Объясни мне, что происходит и что тебя так взволновало? Then that beautiful goddess, she said, "My name is Bhakti Devi." Эта богиня, эта красивая богиня ответила, "Меня зовут Бхакти Деви." And these two are my sons. Эти двое это мои сыновья. Gyan
And Vairagya. Yeah, in Vairagya. You know, usually if the mother is young, then the sons will be more young. Обычно странно, может, если женщина юная, то дети будут еще младше ее. But her two sons are lying there with hairs white as goose feathers. Два седоголовых дедули лежат и часто дышат так на земле, и стоит над ними красивая вот эта девушка. So it was very surprising for Narada. Было непонятным совсем для Нарады. She said, my two sons have become old and decrepit. Она говорит, мои двое сыновей состарились так. By the influence of time. Из-за влияния времени. What does that mean? Что это значит? It means now Kali Yuga has come. Это значит, что наступила Кали Юга. By the influence of Kali Yuga, then all knowledge and detachment have become very weak and as if about to die. То есть из-за влияния Кали Юги вот так Дьяна и Вайраги стали инвалидами такими, состарившимися уже на грани смерти. She said, all these women serving me. А эти девушки, которые служат мне. They are. Ганга, Годаври, Кавери, Синду, all the holy rivers are serving me. Это священные реки служат мне. That means that all tirthas, all holy places, are subservient to Bhakti Devi. То есть все святые места, все тирхи, все святые водоемы, они служанки Бхакти. So if Bhakti Devi is in the heart of a devotee, then wherever that devotee goes, then that becomes a tirtha, holy place. Так как бхакти перемещается по миру в сердце чистого преданного, то куда бы этот преданный ни пришел, где бы он ни ступил своей стопой, там уже тиртха. Just as Yudhishthira Maharaj. Подобно тому, как Юдхиштхира Махарадж. When Vidura, after the Kurukshetra war, returned to the palace, then Yudhishthira prayed to Vidura. После того, как уже произошла эта битва на Курукшетре, описанная в Махабхарате, и Видура вернулся из своего паломничества обратно во дворец, Юдхиштхира Махарадж вознес молитву и приветствовал его. Бхагават Бидха Бхагаватас Тирта Бхута Сван Вибхо Тирти Курванти Тиртани Суантастейна Гадаврита. О Видура, great sages like you are verily holy places personified. Он сказал, о Видура, такие великие святые личности, как ты, и вы являетесь олицетворенными тиртхами, святыми местами. The tirtha, the holy place, stays in one place, but the Vaishnava is a moving tirtha. То есть Вайшнава это как ходячая тиртха, то есть перемещающая, потому что святое место обычно зафиксировано где-то на земле, а Вайшнав повсюду странствует. Yudhishthira said, о Махатма Видура, because you always carry the lotus feet of Krishna in your heart, wherever you go, your presence makes that place a holy place. Yudhishthira Maharaj сказал, о Видура, ты освещаешь то место, которое ты посещаешь, благодаря тому, что лотосные стопы Кришна всегда находится в твоем сердце. So that all those ladies, those maidservants who serve her, they are the holy rivers. That means that all the tirthas are serving Bhakti Devi. То, что вот эти все девушки прислуживали Бхакти Деви, это указывает на то, что все реки, все водоемы, все святые места, они прислужницы Бхакти. Bhakti Devi said. Bhakti Devi сказала. Although I am being directly served. Несмотря на то, что я получаю это служение, by these goddesses, but still I am not feeling peaceful. Я не чувствую никакого умиротворения и удовольствия, несмотря на то, что мне активно служат все эти тиртхи. Why? Because Jnana and Vairagya have become weak. Потому что Jnana и Vairagya ослабели. It means that ослабли. Jnana and Vairagya, naturally they follow Bhakti. Обычно Jnana и Vairagya всегда естественным образом идут вслед за Бхакти, сопровождают ее. If you are following Bhakti, but your Jnana and Vairagya become weak, then you can, there will be disturbance in your practice of Bhakti. Но если вы практикуете Бхакти, ваши Jnana и Vairagya ослабли, то они станут помехой вашей практике. In the 11th canto, в 11 песне Шримад Бхагаватам, 2 главе, 43 стихе, Sri Krishna is instructing Uddhava. Шри Кришна дает наставление Удхаве. Ичачу чандрим баджачону вриттья бхакти виракти бхагават прабодха бхаванти вай бхагаватасы раджамс татапрам шантим упайти сакшат.
The devotee who worships the lotus feet of Sri Krishna. Преданный, который почитает лотосные стопышки Кришны. With a constant endeavor. С постоянными усилиями, прилагая постоянные усилия. He achieves the unflinching, unwavering, undeviating devotional service. Он достигнет зафиксированного такого крепкого, непоколебимого преданного служения. And along with that comes detachment from the world. И одновременно с этим он испытает вайрагью, полное чувство отстраненности, отречения от мира. And all knowledge and discrimination. И обретет вивек и гьяну. In this way, the devotee attains the supreme spiritual peace. Таким образом, because the gyan and vairagya means that he's not disturbed in his devotional life by maya. То есть, таким образом, преданный обретает полное духовное умиротворение. Что это значит? Потому что, когда в бхакти сопутствует гьяна, философская склад ума и вайрагья, полное отречение, значит, то преданный духовно здоров, потому что его не теребит майя никак, ему не мешает майя в его практике. So this is the meaning that Bhakti Devi, that she's feeling in anxiety, because gyan and vairagya have become weak. So be careful, watch. If your detachment from the world and your discrimination is becoming weak, then you cannot be peaceful in your practice of bhakti. То есть вот символика этой ситуации, что Бхакти Деви находится в беспокойстве из-за того, что гьяна и вайрагья ослабли, потому что вы следите за собой, если так чувствуете вы так в жизни, где теряете рассудок, где вы начинаете привязываться к миру, а не наоборот, и уже не способны делать правильный выбор, значит ваша бхакти в опасной ситуации, то есть в беспокойстве будет. So Bhakti Devi said, "O Narad Muni, please hear my life history." Bhakti Devi сказала, "O Narada Muni, пожалуйста, выслушай историю моей жизни." I was born in the land of Dravida. Я родилась в Дравиде. That is the Dakshin Bharat, south India. Это юг Индии, Дакшин Бхарат. But and I grew up in Karnataka. Но я выросла в Карнатаке. That is Goa. Это Гоа. Удупи. Удупи. I was respected in the state of Maharashtra. Меня уважали в Махарастре, почитали там. But when I came to Gujarat, но когда я прибыла в Гуджарат, then I lost my youthfulness. Утратила свою свежесть, юность. So here, Bhakti Devi, she's speaking and actually describing the pastime of bhakti in this world during this age of Kali Yuga. То есть, описывая историю своей жизни, Бхакти Деви рассказывает о развитии этапов проявления бхакти в Кали-югу. She said, "I was born in Dravida. That means Ramanujacharya. Родилась в Дравиде. Through Ramanujacharya, Bhakti Devi made her very strong appearance in this Kali Yuga. То есть, в Индии во время Кали-юги сильное проявление бхакти было благодаря влиянию Рамануджачарьи на юге. That is the Sri Sampradaya. Sri Sampradaya. But then she said, "But then I grew up in Karnataka." Подросла в Карнатаке. That means Madhvacharya. By the influence of Madhvacharya in Udupi, Bhakti Devi became more mature. То есть я повзрослела в Карнатаке, то есть благодаря влиянию Мадхвачарьи уже. Then I was respected when I went to Maharashtra. Когда я посетила Махарастру, там мне выражали почтение. There is Pandharpur. Там находится Пандарпур. Who is in Pandharpur? Кто был в Пандарпуре? In Maharashtra. И когда она сказала меня уважили в Махарастре. Means in places like Pandharpur. В таких местах как Пандарпур. There were great devotees like Namdev. Жили великие преданные такие как Намадев. Like Tukaram. Tukaram. And they propagated bhakti. И они распространяли бхакти. But then I went to Gujarat. Но позже, когда я попала в Гуджарат. And the people there are very greedy and into money. А люди там очень такие алчные, жадные, материалистичные. So there, I lost my youthfulness. That means that bhakti was for show. It was neglected. People are making temples and everything, but mainly they're interested in
money. И там я почувствовала, как будто я старею, потому что все там притворное. Люди вроде и храмы строят, и что-то устраивают программы, но все это показушное, не настоящее. So Bhakti Devi herself began to become old and weak. Она почувствовала, что она сама вянет. And Gyan and Vairagya, her sons, became old and weak. И сыновья ее стали быстро стареть и терять силу. She said, rogues. Influenced by Kali Yuga, they broke my limbs. А знаете, преступники под влиянием Кали Юги стали расчленять меня. The angas, the limbs of Bhakti, Shravanam, Kirtanam, Smaranam. То есть разбивались вот эти анги Бхакти, Шраванам, Киртанам, Смаранам. And I remained in a terrible condition along with my sons. И я жила в очень плачевном положении вместе с сыновьями. I became very weak and impotent. Я ослабла, потеряла свою силу. So I came to take shelter of Vrindavan. И поэтому я пришла сюда во Вриндаван, чтобы набраться силы. And when I arrived in Vrindavan, then suddenly I became young and beautiful. И тут я ожила снова. Это место оказало жизненное влияние на меня, и тут я снова стала юной. But my two sons are still lying here, and they're old and tired. I became young, but they're still. То есть мне уже хорошо, но сыновьями все еще не ладно, так продолжают валяться на земле. It means that Vrindavan is the eternal abode of Sri Krishna. Что это подчеркивает? Что Вриндаван — это вечная обитель Кришны. Krishna never leaves Vrindavan. He's always there. He's there today. Кришна никогда не покидает Вриндаван. Он находится там по сей день. So naturally, if you go to Vrindavan, and everyone, please come to Braj Mandal Parikrama. Вриндаване, напоминаю вам, что все вы должны приехать на Враджа-Мандал-Парикрама. Поднимайте руки, кто приедет на Картик-Парикрама. Мало рук. Больше рук. If you're not coming, будете валяться. Change your mind at once. Поэтому те, кто не подняли руки, немедленно придумайте, что хотите сразу после этого. Пошли к себе в комнату, сели на компьютер. You can use someone else's credit card, no problem. Возьмите кредитку соседа, кто там с вами живет, соседа, купите себе билет в Индию. But immediately purchase your ticket and come to Braj Mandal Parikrama this year. It will be a no words actually. Чтобы до Джанмаштами у всех были куплены билеты на Картик Парикраму, потому что она будет потрясающей. So that Bhakti Devi became young again. Бхакти снова ожила. But her voice was still like old men with the goose feathers. Еще более как эти гуси белые там маленькие. It means that yes, Bhakti naturally appears in Vrindavan. But if being in Vrindavan, you don't listen to Harikatha, your Jnana and Vairagya will be weak. И что это? Что это символизирует? Что Бхакти тут же... Во Вриндаване Бхакти проявляется мгновенно. То есть там это фонтан Бхакти. Но если при этом, находясь во Вриндаване, даже чувствуя какой-то прилив бхакти, вы активно не слушаете харикатху, то ваши гьяна и вайраги будут слабыми. Бхакти Деви продолжила свое повествование на Нараде. Я уйду из этого места. And idam sthanam purityajya means I will leave this place. Я покину это место. Videsham gamyate maya. And I will go to Bidesh, to foreign countries. So here, Vyasadeva has written this 5,000 years ago. Вы внимательно слушайте, это 5000 лет тому назад написано Шрила Вьясадева. Что Бхакти говорит, я покину это место, отправлюсь. Гамьяте, I will go. Actually, this word Гамьяте is in the passive, not in the active verb. Passive. Что я уйду, что как меня заберут, она говорит, что не сама уйду, а меня переместят. Which means that Bhakti Devi from Vrindavan will go to Bidesh, to the foreign countries, not herself, but she'll be carried there. То есть меня унесут отсюда из Вриндавана в другие страны, говорит Бхакти Деви на Радхимуни. How? In the heart of Шрила Прабхупада! Бхакти Деви уехала из Вриндавана. Шрила Прабхупада ки джай! So Шрила Вьясадева
said that in the future Bhakti Devi will be carried from Vrindavan, from Keshavji Gaudiamat. And go to foreign countries. So this is the in the Dwani, this is the reference to Srila Prabhupada. То есть это скрытое предсказание о приходе Шрилы Прабхупады и его роли в развитии бхакти в мире и роли нашего Гурудева. So she said, I will leave this place and go to the foreign countries. Я покину это место и отправлюсь в другие страны. I feel very sad seeing my sons in this terrible condition. Для меня невыносимо видеть моих сыновей в таком состоянии тут. Why is it that I am young here and they are old? Что происходит? Я юная тут снова, а они старые. The mothers can be old and the sons can be young, but the sons can be old while the mother is young. Для матери невыносимо, как она молодо выглядит, а сыновья какие-то старики. Bhakti Devi said, "О, Narad Muni." О, Narada Muni, сказала Bhakti Devi. You have mystic powers. Ты обладаешь мистической силой. So please explain this mystery to me. Объясни мне вот эту загадку. So then, Narad Muni, he began to meditate. Narada Muni погрузился в медитацию. He said, in the core of my heart, I can see the cause of your misery. И он сказал, в глубине своего сердца я вижу причину твоих страданий. And what Narada Muni explained to her, то, что Narada объяснил Bhakti Devi, we will tell in the evening. Мы услышим вечером. После того, как вы купите свои билеты в Вриндаван. In the evening class. Yes, I said after they buy their tickets to Vrindavan. Oh, yes.